где-то там мы с них катимся вот так. Дома ждет банька и братва, вот кайф. Наверняка там запарили отвар, круче сбор самых правильных трав. Нам не нужен допинг, нас и так прет. Называют это хобби, это так ёп. Мир стоит на 3 китах, это факт ёп. Я лечу покатать по хребту одного из 3.